Когда летом была в деревне, готовила этот десерт очень часто. Берем 2 яйца и отделяем желток от белка. К желткам добавляем сахар, хорошенечко перемешиваем. В сотейник добавляем молоко, доводим до кипения. В яичной смеси добавляем крахмал, какао. Перемешиваем, добавляем 2 столовые ложки теплого молока. Далее нашу шоколадную смесь отправляем в теплое молоко и варим до загустения. Когда пудинг немного остынет, разложите в красивые креманки и уберите в холодильник до подачи. Это очень вкусно. Обязательно приготовь и не забудь подписаться. У меня много простых и вкусных рецептов.